Здравствуйте, друзья! Я хочу вам рассказать о монтажной системе для установки аксессуаров на электросе надувного средства. В ассортименте она представлена в двух вариантах. Замком для аксессуаров Борика Фастен и с торцевыми шлицами для создания дополнительных конструкций. Монтажная площадка с обеих сторон имеет шлицы 27,7 градусов. Дополнительно имеет шайбы с шлицами 7,5 градусов. Это дает гибкие настройки положения. Монтажная площадка с замком позволяет наклонять и проворачивать установленный аксессуар, а площадка с торцевыми шлицами наклонять и фиксировать в выбранном положении. Закрепленный аксессуар можно перемещать вдоль электроса. В сборке прилагаются накладки из литевого ПВХ, которые обеспечивают регулировку глубины посадки по электросу. Они оснащены 3M VHB лентой и при необходимости легко и быстро приклеиваются к площадке. На площадку с торцевыми шлицами можно устанавливать любой аксессуар с наклонным соединением, например, держатель спиннинга или поворотно-наклонную платформу для эхолота. Комплект с замком подходит для фиксации любых аксессуаров борика FASTER. Основные детали изготовлены из полиамида, армированных стекловолокном. Неживейший крепеж из стали марки А2. В ассортименте представлены различные сборки с данной монтажной системой. Я лично гарантирую вам качество продукции, производимой компанией Борика, потому что являюсь ее создателем, единым вдохновителем и активным пользователем.